Господи, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за то, что Ты уже сделал, за все эти люди, которые приехали. Мы не хотим уехать пустыми руками. Это Твой праздник, это Твое движение. Мы благодарим Тебя, Господь, сегодня, что посольство Божие уже действует в 35 странах мира. Мы благодарим Тебя за эту победу. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что маленькое горшечко, которое начало здесь 7 человек, всего лишь, как вчера, мне кажется, 12 лет тому назад, уже возросло, чтобы стать великое дерево. Спасибо Тебе, Господь, за это. Господь, мы отдаем это движение в руки Твои, в руки Твоего Духа, в руки всех, кто несут и носят знамения этого движения, этой церкви. Это уже не просто церковь, это уже движение. И мы даем все их в Твои руки, чтобы Ты повел их, чтобы Ты являл себя через них. И чтобы, как Ты нам сказал с самого начала, чтобы эта церковь стала той частью движения Божьей, которое будет приветствовать Иисуса Христа обратно в землю. Мы это принимаем, что это новая страница в нашей истории, что это новое начало. Мы только начали. Все интересное впереди. Мы верим этому слову. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Теперь пророческое слово на 12 лет. Слово, которое мы сейчас хотим слушать, есть то слово, которое Бог на последующие 12 лет. Ну, на этот год, на 12 лет не годовщина, вернее. Итак, я проповедую сегодня на теме, как вам сегодня понравилось Майлз Монро? Как вам Крефло Доллар? Понравился? Я хочу сказать спасибо всем. Апостол Тов, кто там был? Понравился? Аминь, спасибо. Все наши гости, все наши проповедники. Но завтра еще будет интересно. Потому что Тед Хаггад уже приехал, Филипп Асен уже приехал, и другие многие уже приехали, которые бы ждали сегодня. Так что караул будет завтра. Это помимо своих, которые хватает. Есть что-то особенное. Все, каждый из нас, кто когда-то... А как вам годовщина, открытие, вот это праздничная программа? Бомба, говорят, бомба, грандиозно. Кто это придумал? Это у нас кто? Валентина Куксенко и муж Андрей Куксенко. Спасибо вам большое. Это потрясающе. Я ничего подобного не видел нигде в мире. Это интересно. Но есть что-то интересное, друзья мои. Если мы все с вами будем внимательно изучать Библию, я знаю, что каждый из нас, кто от раз читал Библию, тот согласится со мной, что есть абсолютно что-то уникальное с цифрой 12. Я не побоюсь сказать, что 12, если вы будете читать внимательно и Ветхий Завет, и Новый Завет, можно сказать, что это не просто самое часто упоминаемое слово Библии, что, наверное, это даже является самое важное по значению слова в Библии. 12. Во-первых, у Господа нашего Иисуса Христа было сколько учеников? 12. Сколько колен у государства Израиля в Ветхом Завете? Сколько? 12 колен у Израиля. 12 учеников, апостолов, вернее, у Иисуса. Но помимо того, друзья, Иерусалим имеет 12 ворот. Помимо того, Новый Иерусалим, который будет, где мы с вами будем жить, где улица золота состоит,
имеет 12 оснований. И 12 старцев стоят перед Богом с утра до вечера и поклоняются. Разве это не есть что-то удивительное об этой цифре? Правда? Есть что-то удивительное о цифре 12. Это самое упоминаемое место, цифра в Библии. И это также, по моему мнению, самое не просто часто упоминаемое, но самое важное. Кажется так, что это самое важное. Поэтому я без сомнений знал, что когда нам исполняется 12 лет, это будет что-то особенное. Я без сомнения знал, что если 12 настолько важно для Бога, до такой степени, что везде, одни 12 встречаешь, то если мы будем в связи с Богом, в контакте с Богом, если мы в порядке, если мы откроем уши, что мы не можем просто так бессобытийно пройти это 12, и чтобы ничего не случилось. Не может быть. Потому что в 12 Бог постоянно что-то творит. 12 Бог постоянно что-то делает. 12 Бог что-то заседает в это время на небе. И если мы на земле и соединены с небом, мы можем получить эту информацию и применять его. Итак, нам 12 лет. Что же небо говорит нам? Что небо говорит нам? Мне кажется, что Бог говорит нам через образ Иисуса. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Луки. Евангелие от Луки, 12 глава. Вернее, 2 глава. Евангелие от Луки, 2 глава. 42 стиха. Вы помните, когда у нас было 8-летие, доктор Монро был у нас и говорил, и мы говорили об этом, что 8 это цифра, обозначающая как новое начало. Таким же образом, нам следует задать себе вопрос, что же обозначает 12? 12 это цифры, которые обозначают власть. Скажите, 12 это власть. 12 обозначает власть в Библии. Или правление, или господство. Господство, власть, правление. Господство, правление. Government, dominion, rulership, authority. Евангелие от Луки, 2 глава, 42 стих. И когда он был 12 лет, пришли они также по обычаю в Иерусалим на праздник. Когда же по окончанию дней праздника возвращались, а остался отрок Иисус в Иерусалиме. И не заметили того Иосиф и матерь его, но думали, что он идет с другими. Прошедший же дневный путь, стали искать его между родственниками и знакомыми, и не нашедшие его, возвратились в Иерусалим, ища его. Через 3 дня нашли его в храме, сидящего посреди учителей, слушающего их и спрашивающего их. Все слушавшие его дивились разуму и ответам его. И увидевшие его удивились. И матерь его сказала ему: «Шада, что ты сделал с нами? Вот отец твой и я с великой скорбью искали тебя». Он сказал им: «Зачем было вам искать меня? Или вы не знали, что мне должно быть в том, что принадлежит
отцу моему. Разве это не примечательно, что Иисус Христос, заметьте себе, что после его рождения, Библия говорит нам подробно о его рождении, но после первых месяцев, несколько месяцев, история об Иисусе как бы исчезла из страниц Библии, прекратилась. Мы не знали, чем он занимался 5 лет, 6 лет, 7, 8, 10 лет, ничего о нем не было известно. И следующий раз, когда мы о нем услышали, было 12 лет. А потом опять же исчез. Следующий раз, когда мы опять услышали о нем, было 30 лет. Почему? О чем Бог хочет нам сказать? Рождение 12, аж 30. Почему Бог перебил? Хорошо, в 30 понимаем, что в 30 лет обычно разрешено в Израиле общее начало служения для взрослого человека. Но почему? Причем тут 12 посередине этого всего? Рождение в жизнь и рождение в служении, а потом между них 12. Что Бог хочет нам сказать? Без всякого преувеличения можно сказать, что в 12 лет Бог начал проявление Христа миру. It was the beginning of the manifestation of the Christ. Поэтому мы назовем эту проповедь проявление Христа. Проявление Христа. 12 лет. 12 лет. И нам 12 лет. Проявление чего? Прежде всего мы знаем, что 12 это власть. Это правление. Бог начал правление Бога, царство Бога. Он ввел это, он познакомил нас с Царством Небесным, который привел Иисус. Он познакомил это царство, земля познакомилась с этим царством, с этой властью Иисуса, 12 лет, соприкасалась непосредственно прямой. И Исайя, 9 глава, 7 стих написано, что, можно открыть. Исайя 9:7. Вы это знаете? Но прочтем. Умножению владычества. Умножению чего? И мира его. Или владычества его и мира не будет предела. Или нет предела. Умножение чего? Владычества. 12 лет у Иисуса началось проявление владычества. Проявление владычества. Он начал проявлять Царство Божие, ознакомить нас с Царством Его Отца. Каким образом? Итак, 12 это власть, правление, владычество, господство. И это господство начало проявляться 12 лет. Теперь вопрос, который нам с вами нужно ответить. И в чем мы получим ответ, что же Бог нам с вами говорит. Я хочу сказать, что действительно эта проповедь, я никогда особое внимание не обращал на это местописание, на самом деле. Я никогда не видел то, о чем я сейчас буду вам проповедовать. И Бог действительно, когда мы молились относительно наших 12 лет, Бог открыл мои глаза это увидеть. И начал как бы в образе Иисуса, потому что в Его образе мы видим себя. В Его свете мы видим свет. Давайте скажем, в Его свете мы видим свет. В Его образе мы видим себя. И Бог позволил мне увидеть Его образ 12 лет и дал нам понять и увидеть себя. Итак, каким образом Его владычество
Nashalas проявляться. 12 лет. Друзья мои, точно таким же образом, первое, что вы должны себе отметить. Первое для нас, то, что мы видим. Первое, что Бог нам говорит, как посольство Божие. 12 лет. Мы думали, что до сих пор у нас было проявление, у нас было влияние. Но я хочу вам сказать, что с 12 лет начнет проявление и демонстрации не нас, но царство, которое мы носим в себе. Царство Христа таким образом, таким масштабом, как мы не знали. Проявление, начало проявления Его царства. Давайте готовимся, друзья. Да, до сегодняшнего дня у нас было много успеха. Больше 2 миллионов человек пришел покаяние через нашу церковь только в Украине. Это анкеты. Люди, которые каются, заполняют анкеты. Вот анкеты у нас больше 2 миллионов. Люди, которые прошли через нашу церковь. Это действительно сильно, это могущественно, но это еще не все. Наше видение, чтобы 5 миллионов не только прошли через нас, но утвердились в церквях. И не важно, какой церкви. Православный, католический. Половина, не только что половина, большинство, которые покаялись у нас, они теперь ходят в православную церковь. И хорошо, но зато они уже знают, что Бог живой, Он не миф. Итак, конечно, не все придут в нашу церковь, но мы хотим, чтобы 5 миллионов через нас утвердились во Христе по Украине. Это как минимум. Дальше, друзья. Было много вещей, мы видели и пережили, и были участниками с вами оранжевой революции. Даже у меня в офисе висит подяка от президента Украины, который благодарит нас, нашу церковь, за ту роль, которую мы играли в оранжевой революции. Что благодаря вам Украина изменилась и приобрел демократический путь развития. Вроде бы это все было классно. Но вот 7 месяцев назад, или 8 месяцев назад, я был в июле, был в Нью-Джерси. И проповедовал в одной церкви там, у пастора Дэйв Демола его зовут. Я главный спикер, я проповедую. И после моей проповеди, пастор, как обычно, берет микрофон и начал мне пророчествовать. И говорит: пастор Сандей, ну, он одно что-то сказал, потом говорит: слушайте, после 7 месяцев, какое-то изменение произойдет в вашей стране. Я даже не думал, что там может быть. И кто-то будет избран и придет на место. И через это у вас огромный прорыв, и дверь откроется. И я думал, что-то не похоже, что что-то будет. Только когда я приехал в Украину, мне сказали, что в марте будет выборы. Я говорю: да, я не знал. Как он мог знать? Это одно. Короче, начало проявления царства. Когда Иисус проявлялся, Он не проявил себя. Он проявлял качество царства. Владычество не Его, но царства. Братья и сестры, слушайте сюда. С этого года Бог начнет благодатью изливаться через нас. Не просто для себя, братья и сестры. Поэтому каждый из нас, который не примет решение жить для царства, он пропускает эту благодать. Пишите это важно. Чтобы быть участником этой благодати, и чтобы быть участником этого благословения и этой силы, которая будет изливаться, вам надо принять решение, что: Господь, я заключаю с тобой завет, что я буду носителем твоего царства в какой-то определенной сфере жизни. Допустим, что я посвящаю себя тебе, излей твой дух на мне, и я понесу тебе твои принципы, допустим, политику, излей твой дух на меня, я понесу твой дух, допустим, в экономику, в социальной сфере, духовной сфере, средства массовой информации, сферу образования, культуру, спорт, развлечения. Что Бог вам говорит? Дайте себя как сосуд. Помните, что я говорил? Что все, что Бог делает до сих пор здесь, не мы, это Он делает, но Он ищет сосуды. Не мы, Он ищет провод.
Давайте представьте себе, займите, войдите в завет, контакт и заключите контракт. Прямо так и пишите в своем конспекте с Богом, что Господь хочу быть представителем Твоего царства. Хочу быть представителем царства Божьего, хочу быть послом Твоим, right? Наполни мне Твоим духом. Одень меня корону и венец Твоей славы. Помажь меня, Господь, я понесу Тебя. Одень на меня одежду величия. Не ради себя, но чтобы я мог стать и говорить за Тебя. Я хочу быть богоносителем. Я хочу быть утверждающим царство. Царство God carrier. Kingdom enforcer. Я хочу утверждать царство. Я хочу быть носителем Бога. Тогда вы этим заветом и этим договором Бог соединяете с Богом один в один. Вот так. И его непрерывный поток славы будет течь на вас. Представьте себе, я уже принял мое решение, что я беру ответственность за те территории, которые он мне дает, мне говорит. Я даже говорю, он мне бросает вызов. Sunday, ты уже сделал свое. Как пастор поместной церкви, молодец. Но ты думаешь, что ты имеешь большой успех? Подожди. Тебе надо продолжать меня слушаться. Если ты сможешь это отпустить, дай другим, пускай продолжают. А я говорю, Господь, что дальше будет? Тяжело отпускать то, что у тебя есть, тем более, когда получается. Когда не получается, это одно дело. Когда церковь там не растет, денег нет, но, короче, трудности, конечно, легче сказать, ну, Бог сказал, аллилуйя, побежал. Но когда все здорово, и только что твой член церкви стал мэром города на 4 миллиона человек, ты думаешь, вот как раз время сидеть и ногу в ногу положить. А Бог говорит, вот как раз время идти дальше. Но послушание важно. Важно быть в пульсе с Богом. Я ему говорю, все, оставляю. Буду так, будет как и есть сейчас. Но буду ободрять вам, обращать внимание на ваши пасторы работать. Я буду продолжать проповедовать на помазание, учить лидерские, давать стратегии. Это будет апостольские больше такие действия. Но я буду вложить в другие страны, континенты еще. Потому что вся земля должна быть покрыта познанием Сына Божьего. Аминь. Вторых, в чем проявился, во-вторых, Иисус, в чем проявляется Его креста, Его это власти. Евангелие от Луки 2:43. Когда же по окончании дней праздника возвращались, остался отрок Иисус в Иерусалиме, и не заметили того Иисус и матерь Его. Его мама и папа думали, земные, думали, что он всего лишь отрок. А он знает лучше. У него был связь, контакт. Они не знали, что 12 это цифры неба. Это число неба, которое должно иметь резонанс на земле. А он знает, что в 12 лет
on perestayot bit otrokam. Ani dumalishon paterausa. Haha, magira la mahoso kote. No sen boje ni moje bi paterenem. Ni vajna, što bude dumat a tebe ljudi. Daje radnoj papa i mama. Ani dumališ to on otrok. No Bog jivo vysvobodil vse na uži. Duchovnom mire. To ta moje duma, što te nekto. Nenje ljudi, eta ni to, što tebe a formiruit. Moje bi vraši gavaria, što te uži vsio kanes, krest. Može biti sosedi говорят, что тебя ничего не получится. Може быть тебя даже кажется, и все вокруг говорят, что твое служение, вот уже пик достиг. Уже ничего не будет перспектива. И важно, что говорит, если ты можешь быть подключен к небу, ты перевернешь все эти решения в твою пользу. Кто не будет слушать меня сегодня или нет? И пока они думали, что он всего лишь отрок, он получил идентификацию от Бога. Идентификация от Бога. Это второе. Лицо. Identification. Идентификация от Бога. Небесное признание. Вот как я бы хотел, кем он стал? Он с отрока стал сыном. Это важно. Сыном стал 12 лет. Как почему сын? Что значительно в сыне? Помните Галатам, 4 глава? С 1 по 3 стих. Что там написано? Что младенец, пока он есть отроком, младенцем, что он ничем не отличается от кого? От раба. И поэтому он должен быть под в послушание всяким слугам, всяким попечителям и домоправителям. Но сын, только сыновьям Бог доверяет правление мира. Только тот, кто достигает зрелости, тому Бог может доверять правление его царства. В этом царстве, в котором мы находимся, только когда у тебя наступит зрелость сына, Бог может тебе доверить ценности и владычество царства. Братья и сестры, Бог хочет вывести нас из младенческого возраста и дать нам зрелость духа. В это время будут много, и даже среди нас, которые будут говорить: отрок, где ты был? Братья и сестры, слушайте меня. Бог ищет, кому ему дать в управление планету. Бог ищет для себя правителей. Бог ищет администраторов от лица царства из царя небесного на земле. Бог ищет представительства и представителей, которые могут достойно взять ответственность за правление земли. Бог ищет, кому ему доверить Амстердам. Бог ищет, кому ему доверить Лондон. Бог ищет, кому ему доверить Париж. Бог ищет, кому ему доверить Чикаго. Бог ищет, кому ему доверить Южную и Северную Америку. Бог ищет, кому ему доверить Африку. Бог ищет, кому ему доверить города. Кому доверить страны. Кому доверять. Но чтобы доверить Богу необходимо, чтобы этот человек стал зрелым, чтобы он стал сыном. Поэтому Евангелие от Иоанна 3:16 и написано, что Бог и
Ibo tak vostupil Bog mír, što on što? Što on odal kavo? Kavo on odal? Kavo on odal? Ne slyšu. Kavo on odal? Ibo tak vostupil Bog mír, što on odal ni mladenca, ni otroka, ni rебенка. Потому что ребенок не способен быть спасителем мира. Он не мог дать ребенка. Он не мог дать отрока. Потому что отрок не в состоянии быть искупителем планеты. Он отдал сына. Евангелие Исаия. Исаия, 9 глава, 6 стих. Ибо младенец родился нам, и сын дан нам. Еще раз, младенец что? Родился. Скажите слово, родился. Кто рождается? Младенец. А сын не рождается. А сын дан. Дается. Дан нам. Какая разница? Это не ошибка. Младенец рождаются, чтобы о них заботились. Но сыновья даются, чтобы сыновья принесли благословение. Чтобы сыновья принесли избавление. Чтобы сыновья принесли искупление. Поэтому младенец родился, Иисус родился младенцем для Марии. Но он был дан миром, как сына. Когда он стал сыном, он начал быть искупителем. Поэтому не написано в Евангелии от Иоанна 3:16, что младенец он дал нам, ибо так возлюбил Бог мир, что он дал младенца нам. Он дал сына. Именно только сын может быть отдан для искупления мира. Только сын может быть отдан для избавления другого. Пока ты не стал зрелым, пока ты не стал сыном, Бог неба не могло тебе доверять правление земли. Поэтому у нас нету разговора, у нас нету оправдания, чем стать зрелым в этом году, с этого года. Нам надо начинать принимать зрелые решения. Потому что с 12 лет проявление Бог ищет в нас уже не младенца. То, что были прощены нам тогда, уже не будут прощены нам сейчас. Бог уже ищет в нас зрелого сына, кому он может доверять целые города для управления для него. Кому он может доверять целые страны для управления. Чтобы мы могли сказать: Господь, мы берем ответственность за этот город, чтобы твое царство проникло во все сферы жизни там. Слышу музыку. Третий. Третий, как мы проявимся. В 46 стихе мы видим, что Иисус проявился в свободе и в независимости. Свободе и независимости. Что такое свобода в этом случае? Потому что отцы его, родители его пошли, а он себя пошел свободным. Он взял на себя ответственность быть свободным. Что это значит? Запомните, там, где Дух Господень, там что? Не слышу. Не слышу. Там, где Дух Господень, там свобода. Свобода следовать за вождением Духа, за руководством Духа Святого. Свобода не только действовать по правилам установленным, по канонам религиозным или традиций. Мы харизматические церкви, значит, мы прыгаем вот так. Мы пятидесятнические церкви, значит, мы кричим вот так. Без традиций уже. Потому что всяким водимым, Кремлинам 8:12, всяким водимым Духом Божьим, суд сыны Божьи. Прежде чем мы можем быть употребляемым власти в этом мире, как представительство Бога, чтобы принести праведность Его,
мир его, благодать его. Бог начал убедиться в том, что мы настолько свободны, что мы зависимы только от Духа Его. Что мы настолько свободны, что мы сделаем все, что Он нам скажет, чего бы это нам не стоило. Что мы настолько свободны, что мы ждем инструкции все время с неба. Что мы настолько свободны, что мы свободны от каких-то прессы, религиозной традиции, религиозность, как апостол, как доктор Майнс проповедовал сегодня. Самый лучший наш враг, самый худший враг наш – это религия, религиозность. Свобода от религии – это то, что Иисус демонстрировал. И Бог ожидает от нас, чтобы мы могли идти в следующее место, в следующие уровни, куда Он нас ведет. Четвертое, что нам Бог говорит через пример Иисуса. Евангелие от Луки 2:47. Написано, все слушавшие Его дивились разуму и ответу Его. Скажите, дивились разуму и ответом Его. Иисус проявил власть царства, владычество царства через еще одно качество. Он проявил это владычество царства Божьего через проявление духа мудрости и разумения. Мудрость и разумение. Братья и сестры, Бог это нам говорит в этом году. Если что-то было прощено нам, что мы не приобретали мудрость, и что-то получалось, то после 12 лет без мудрости нам не править. Давайте быстренько посмотрим притчи, 8 глава. Нам надо приобрести мудрость. Мудрость само по себе не упадет на нас с неба, как снег. Мудрость нужно что? Приобрести. Давайте скажем, приобрести. Кому из нас надо учиться, давайте поступим учиться. Кому из нас надо заниматься, давайте начнем заниматься как никогда раньше. Через мудрость мы можем править миром. Давайте посмотрим притчи 8:14. Мудрость говорит, у меня совет и правда. Я мудрость говорит, я разум, у меня сила. 15 стих. Мною цари царствуют. Значит, если мы хотим царствовать, чем нам надо владеть? Не слышу. Мною, это кем? Мудростью цари что делают? Царствуют. Без мудрости нам не царствовать. Не светит нам царствование. А что такое царствование? Мы все должны царствовать во всех сферах жизни, где мы призваны. Править через Божью праведность. Царство его не проявляется без мудрости. Поэтому он говорит, я даю вам уста и премудрость, чтобы никто не мог противостоять вам. Мною цари царствуют, и победители узаконивают правду. И победители узаконивают правду. Мною, 16 стих, нашествуют начальники. Без мудрости нету нашествия. Без мудрости нету господствования. Без мудрости нету узаконивания. Мною нашествуют начальники и вельможи и все судьи земли. Если мы хотим править на этой земле с Иисусом, нам надо приобрести мудрость. Это понятно нам или не совсем? Последний пункт, что Бог нам говорит как посольство Божие. Итак, Божьей мудростью и разумением мы приняли решение. Мы сейчас построили у нас 450 церквей. И мы хотим до конца или к концу 2007 года, следующего года, создать, начинать, вернее, 1000 церквей. Поэтому, если вы здесь частью посольства Божьего, вы наш пастор, наши пастыря,
una задача, которая у нас стояла с прошлого года, что каждая церковь должна начинать еще одну церковь. Год. Каждая церковь должна начинать еще одну церковь в год. Поэтому я хочу, чтобы вы серьезно относились к этому призыву. Мы покроем землю с церквями и всяким Духом Божьим. В 49 стихе, 2 глава, Евангелие от Луки, 2 глава 49. Последний, 5 пункте, который Бог нам говорит, и через Иисуса. Написано, Он сказал им, зачем было вам искать меня? Ибо вы не знали, что мне должно быть в том, что принадлежит Отцу моему. Мне нравится, как написано на английском. I must be about my father's business. На английском это обозначает, что я должен беспокоиться о делах Отца моего. Или о бизнесе Отца моего. О бизнесе, о делах Отца моего. О делах. Братья и сестры, здесь речь не идет о бизнесе, только купи и продай. Здесь он говорит, что мне должно быть в том деле, что принадлежит Отцу моему. Кто из вас верит, что вся земля принадлежит Отца его? Кто из вас верит, что вся земля Господня и все, что в ней? Вот дело Отца в чем заключается? Как Бог нам это говорит сегодня? Иисус говорит, я должен заниматься делом Отца моего. Я должен заниматься то, что беспокоит моего Отца. Я должен заниматься тем, чтобы дело моего Отца не страдало. Дело Отца его заключается в том, пишите себе и отметьте, заключается в том, чтобы вернуть землю Богу. Скажите, вернуть землю Богу. Что значит вернуть землю Богу? Это значит покрыть всю землю Его славой. Это обозначает, что все сферы жизни должна опять начинать славить Господа. Вся сфера жизни должна преклониться перед Богом. Поэтому мы здесь, нас слишком много, чтобы изменить весь мир. То есть, мы берем ответственность за то, что мы идем во все сферы жизни. Мы идем в систему образования, чтобы туда принести, чтобы система образования начала опять славить Господа. Чтобы не развращение системы образования давала людям, а чтобы она издавала людям искупление. Это значит, что кто-то из нас принимает решение и говорит, я хочу вернуть Богу искусство. Чтобы искусство и культура Украины не обнажением женщин и плотью царилась, а чтобы искусство этой страны, чтобы она царилась чистотой и порядочностью. Чтобы культура этой страны начала Бога славить. Аллилуйя. Чтобы кто-то из нас встал и говорит, средства массовой информации будет славить того, кто дал эти технологии. Аллилуйя. И чтобы мы пошли туда и возвращали славу Богу через эти все сферы жизни. Чтобы мы могли сказать, через музыку, через все сферы жизни, мы хотим, чтобы каждая сфера жизни, мы хотим, чтобы вся кусочка земля была возвращена Богу. И чтобы вся земля начала славить Господа. Чтобы вся земля начала прославлять Его. Ради этого мы живем. Потому что Он говорит, да придет воля Твоя на земле. Да исполнится воля Твоя на земле, как на небе. То есть мы должны посвятить себя. Это Его царство. Это Его бизнес. Это дело Отца Моего. Чтобы царство мира сего стало Господа, стало царство Христа и Господа, и Бога нашего. Чтобы вся эта земля, где бы мы ни были, чтобы вся могла воздавать славу, чтобы мы превратили землю в небо, чтобы мы принесли реальности неба, принципы неба, чистоты неба, порядочности неба, страх Господень, праведность неба, принесли его в землю так, чтобы земля вся была похожа на небо. Вот наша программа. Мы должны заставлять мир, неверующий мир, принять ценности Царства Божьего.
Чтобы мир начал жить такие же чисто, как мы живем. Чтобы мир начал жить порядочно, как мы живем. Вот наша программа, аллилуйя. Вот почему мы посвящаем себе тому, чтобы принести. Что значит принести Царство Божие? Принести Царство Божие обозначает, мы идем влиять с реальности праведности, с реальности мира, с реальности святости Божьей так, что все люди вокруг нас начинают поступать как мы, начинают быть дисциплинированными, и ценности, культура царства становится культура мира. Аллилуйя. Они начинают жить как мы, не обманывать, не воровать, не грабить. Они начинают быть добросовестны, как мы. Аллилуйя. Вот что наше Царство Божие. И когда мы говорим, Господь, распространи Твое Царство через меня, двигайся через меня, что мы этим говорим? Это говорим, я принесу. Мы говорим, Господь, через меня принеси такое Твое реальное влияние, чтобы все изменились, даже если они еще не ходят в церковь, чтобы они начали поступать уже жить как члены церкви. Кто-нибудь слушает меня или нет? Закончили. Напомните мне еще 5 этих пунктов, через которые Бог уже проявляет свое владычество через нас. Первый, какой? 1, 2, 3, бегом. Не слышу. Первое, что я сказал, проявление власти и владычества. То есть Бог начнет проявлять власть Его и владычество через нас. Мы поэтому хотим построить создать 300 новых церквей в Западной Европе. Мы хотим, чтобы с этих 12 лет начало царство Его проявлять, как никогда в Западной Европе еще раз. И 250 в Америке царство проявляет. Второе, какой? Сыновство, зрелости. Только зрелым сыновьям Бог может доверить управление планетой. Чтобы Богу доверять, нам надо заниматься над собой, чтобы стать зрелыми сыновьями. Третий. Как? Свобода значит быть водимым Духом Святым. Свобода не значит делать, что я хочу. Свобода значит быть повинованным, быть руководимым Духом Святым, быть полностью зависит от Духа Святого, от руководства Духа Святого. Четвертое. Проявление царства через мудрости и разумение. И эту мудрость надо что? Приобрести. Надо приобрести. Почему? Потому что цари царствуют мудростью. Чтобы нам царить, нам надо иметь такую мудрость, что весь мир захочет быть как мы. Вот как мы можем быть эффективными. И пятое, вернуть землю Богу. Быть занятым делом Отца. Быть занятым бизнесом Отца. Заняться делом Отца. Что значит вернуть землю Богу. Давайте преклоним нашу голову. Играйте что-нибудь. Я хочу, чтобы вы поговорили с Богом. Что вы хотите подключиться. Помните об этом контракте, который я говорил, завете. Я хочу, чтобы вы заключили этот завет. Контракт. Подумайте. Потому что есть благодать, которую Бог хочет изливать на нас с этих 12 лет. Бог вас привез сюда быть частью этого праздника, потому что Он хочет, чтобы вы были частью этой благодати. В чем вы хотите быть носителем Царства Его? В чем вы хотите и куда, как вы хотите принести, и куда вы хотите принести Его Царство? Где вы хотите, чтобы Бог использовал вас? Где Он берет вам бремя? За какой территорию Он дает вам бремя? Чтобы вернуть Ему. Мечта Бога – это вернуть землю Богу. Бог мечтает о том, чтобы вернуть землю себе. Бог хочет, чтобы мы возвращали землю Ему. За что ты берешь ответственность? За сферы жизни. Или за территорию. За землю.
Поговорите с Богом. Войдите в этот контакт с Ним. Чтобы Он излил на вас эту благодать идти дальше. И созидать Его силу, мощь, мудрость, владычество, царство. Господи, именем Иисуса, мы просим, аллилуйя, чтобы Твой Дух Божий покрыл и покрывал каждого сегодня. Господи, покрой нас Твоим Духом, покрой нас Твоим Духом, покрой нас Твоей благодатью. Пусть Твой Дух не зашел на нас, на великие дела, так как Дух Твой зашел на Иисуса на 12 лет, что Он с отрока стал сыном. Пусть Дух сыновства, властью неба, владычество Бога, Божье доверие, высвободится на нас. Отметь нас, Господь, подними нас, Божий. Построй Твою мощь, Твою власть внутри нас. Сделай нас носителем царства, утвердителем Его по всему миру. Сделай нас, Господь, носителем живого Бога. Излей на нас Твой Дух по-новому. И дай нам, Господь, ходить с Тобой и проявить Тебя и Твою власть по всей земле, как никогда. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: Аминь. Дайте Богу славу.